19 ноября 1942 года, 7 часов 30 минут утра, степи к северо-западу от Сталинграда, Донской фронт. Командующий Юго-Западным фронтом, генерал Николай Ватутин, находится на командном пункте. Земля вокруг Волги и Дона стала свидетелем стольких ожесточенных сражений за последние 3 месяца, что солдаты называют ее «мертвой степью» или «красным снегом» из-за тысяч тел и остовов техники, усеявших промерзшую землю. Музыка. Ставка знает, что немецкая группировка готовится к последнему рывку. 6-я армия Паулюса, поддерживаемая 4-й танковой армией, жаждет крови. Их миссия — окончательно сбросить защитников Сталинграда в Волгу, перерезать главную транспортную артерию СССР и захватить кавказскую нефть. Если немцы уничтожат последние плацдармы 62-й армии Чуйкова, Советский Союз потеряет город. Война на Восточном фронте понесет катастрофический удар. Ватутин должен остановить их и окружить, но есть проблемы. Немцы, признанные мастером маневренной войны и танковых дуэлей. Они тренировались годами, оттачивая тактику блицкрига, используя превосходную оптику Карл Zeiss, радиосвязь и взаимодействие с авиацией Люфтваффе. Немецкие танковые экипажи могут поражать цели с дистанций, которые кажутся невозможными для советских наводчиков. Их 88 миллиметровые орудия KWK-36, установленные на «Тиграх» и тяжелых зенитках, являются самыми смертоносными в мире. Начальная скорость снаряда, пробивная мощь — все это намного превосходит возможности большинства советских танков того времени. За последние 3 месяца немцы выиграли практически все тактические сражения на открытой местности. Битва в излучине Дона в августе была бойней. Немцы разгромили советские танковые корпуса, не потеряв боеспособности. Но у Ватутина и Жукова есть то, чего нет у немцев, то, что изменит ход войны навсегда. Маскировка и бок войны. Секретная концентрация артиллерии и танков, проведенная в абсолютной тишине. Система заключается в массированном применении реактивных минометов БМ-13 «Катюша» и 1000 орудий, скрытых туманом и снегопадом. Они могут накрыть вражеские позиции с точностью до метра, не нуждаясь в прямой видимости, благодаря заранее рассчитанным координатам. Если вы хотите увидеть, как советская артиллерия превратила элитные части вермахта в пыль, нажмите кнопку «Нравится». 7 часов 30 минут утра. Разведка докладывает о движении. Крупные силы противника, вероятно, танковые дивизии и румынская пехота, ничего не подозревая, находятся на позициях. Ватутин отдает приказ «Сигнал сирена». Советская группировка готовится нанести удар прямо сквозь густой туман. Немцы до сих пор не обнаружили накопления советских войск. Они полагаются на визуальное наблюдение и авиаразведку, но в этом густом тумане и снегопаде они не видят ничего дальше нескольких сотен метров. Они не знают, что на них нацелены 1000 стволов. 8 часов 50 минут утра. Музыка. Передовые советские стрелковые части, находящиеся в контакте с противником аналог эсминцев, начинают имитацию атаки. Начинается хаотичная перестрелка. Немецкие пулеметные гнезда и минометы открывают шквальный огонь. Советские пехотные роты несут потери, их прижимают к земле. Немецкие танки PZK-PFW-4 выходят из укрытий, чувствуя легкую добычу. Немцы подавили или повредили передовые линии обороны за считанные минуты. Это именно тот тип боя, в котором вермахт превосходит всех. Но пока пехота сражается, происходит нечто иное. Артиллерийские корректировщики и командиры Т-34 используют этот бой, чтобы выявить точное расположение немецких огневых точек. Офицер управления огнем следит за данными. Решение для стрельбы готово. Дистанция, координаты, скопление живой силы. Туман скрывает советские главные силы так же надежно, как ночь скрывала корабли. Но приказ открыть главный огонь еще не дан. Есть проблема. В хаосе боя передовых отрядов нельзя быть на 100% уверенным, где свои, а где чужие. Существует риск дружественного огня.
Ставка ждет. 8 часов 58 минут утра. Ошибка врага. Немецкие танки и артиллерия, уверенные в победе, начинают массированную артподготовку, демаскируя свои позиции вспышками выстрелов в тумане. Это катастрофическая ошибка. В тот момент, когда немецкие батареи открывают огонь, все советские наблюдатели видят точно, где они находятся. Основные силы 62-й армии в городе, аналог Саус-дар-Коттер, принимают на себя чудовищный удар, их позиции разрушаются, связь рвется, но эта жертва создает возможность для главного удара. Все немецкие силы сфокусированы на подавлении видимых советских позиций. Они не обнаружили 5-ю танковую армию и артиллерийский корпус прорыва, скрытые во мгле на флангах. Это идеальная конфигурация для котла. 9 часов утра ровно, 19 ноября. Ватутин дает команду. Огонь! 3500 орудий и минометов, включая сотни «Катюш», ревут одновременно. Музыка, первый залп 1000 снарядов и реактивных ракет летит к цели. Земля дрожит так, что кажется, будто началось землетрясение. Дистанция до цели кинжальная. Время полета — секунды. Цель — штабы, узлы связи и скопления танков 3-й румынской армии и немецких резервов. Эти части — ветераны походов по Европе, музыка, прошедшие Францию и Польшу. Но они даже не знают, что смерть уже в воздухе. Музыка, первый залп накрывает передовые окопы. Снег чернеет от взрывов. Но это только пристрелка. Советская артиллерия вносит коррективы в реальном времени. Второй музыка-залп через 20 секунд. «Катюши» вступают в дело. На этот раз снаряды накрывают артиллерийские батареи противника. Взрывы уничтожают расчеты орудий. Орудия замолкают. Реактивные снаряды М-13 с их характерным воем падают в гущу немецких танков, срывая башни и воспламеняя топливо. Немцы пытаются ответить, но у них есть разрушительная проблема. Они не видят, откуда идет этот огненный шторм. Туман и дым от разрывов создают непроницаемую завесу. Музыка, немецкие командиры отчаянно пытаются связаться со штабом, но линии связи перебиты первым же ударом. Они стреляют вслепую, ориентируясь лишь на звук канонады. Третий залп. Прямые попадания. Музыка, один из снарядов попадает в склад боеприпасов танковой дивизии. Чудовищный взрыв уничтожает ремонтные мастерские и десятки офицеров. Управление войсками потеряно. Элитные части вермахта потеряли половину своей огневой мощи, а битва едва длится несколько минут. Четвертый удар — 9 часов 20 минут утра. Массированная атака Т-34. Советские танки, пользуясь шоком врага, врываются на позиции. 76 миллиметровые снаряды бьют в борта немецких панцеров с убойной дистанции. Взрывы разрывают гусеницы, двигатели глохнут. Скорость немецкого реагирования падает до нуля. Они теряют мобильность. Пятый залп. Шестой залп. Седьмой залп. Советская артиллерия работает с метрономической точностью. Каждые несколько секунд тонна металла. Музыка-секретность подготовки позволила достичь такой плотности огня, которая была бы невозможна при обычном наступлении. И музыка к 10 часов утра, спустя час после начала артподготовки, оборона противника взломана на протяжении десятков километров. Элитные немецкие дивизии умирают. Огонь выходит из-под контроля, паника охватывает ряды союзников Германии. Танки горят, топливо разливается по снегу. Ущерб непоправим. Музыка. Генерал Паулюс приказывает ввести резервы, но слишком поздно. Танковые клинья слишком медленны и уже отрезаны огнем. Они не могут вырваться. 12 часов дня. Советские танки замыкают кольцо в районе Калача-на-Дону. Немецкая группировка больше не является угрозой наступления, теперь она — жертва.
Миссия советских войск — не просто отбить атаку, а уничтожить шестию армию целиком. Музыка. Потеряв управление и увидев разрушительную эффективность советского удара, музыка остатки немецких частей пытается отступить в город, в руины Сталинграда. Но они не спасутся. Кольцо окружения, котел, замкнулось. В последующие дни непобедимая, шестая армия будет медленно умирать в ледяном аду. Из 300 тысяч человек группировки в итоге выживут лишь единицы. Советские ударные части, напротив, выполнили задачу с минимальными для такой масштабной операции потерями. Их тактика внезапности дала такое преимущество, что битва стала практически односторонней. Эта битва отмечает решающий момент во всей Второй мировой войне. Впервые советская военная машина нанесла столь сокрушительное поражение вермахту стратегического масштаба. Немецкое превосходство в тактике и связи, построенное годами, было полностью аннулировано советской стратегией, артиллерией и мужеством. Операция «Уран» изменила фундаментальные правила войны на Восточном фронте. Уже не важно, насколько хорошо обучены твои танкисты, не важно, какая у тебя оптика. Если враг умеет скрывать свои намерения и концентрировать превосходящую мощь незаметно, ты сражаешься вслепую. Немцы после этой битвы начали лихорадочно разрабатывать новые тяжелые танки «Пантера» и «Тигр», но было уже слишком поздно. Стратегическая инициатива перешла к Советскому Союзу навсегда. Командующие фронтами были награждены высшими орденами. А танк Т-34 и «Катюша» продолжили свой путь на запад, участвуя в Курской битве и штурме Берлина. Музыкой их называли «оружием победы», потому что они могли уничтожать врага, когда тот меньше всего этого ждал. Тактика, примененная под Сталинградом, стала основой для всех современных операций по окружению. Каждая современная армия изучает этот опыт. Битва 19 ноября 1942 года была первой драматической демонстрацией того, как грамотное планирование и технологии могут изменить историю навсегда. Знали ли вы о роли секретности и артиллерии в этой решающей битве? Оставьте свой комментарий и подпишитесь на наш канал. Каждую неделю мы приносим проверенные истории, которые изменили ход истории. Нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить